Здорово, народ! В данный момент я нахожусь в отпуске, и мне не хотелось ради этого прерывать шоу, поэтому этот и следующие эпизоды были отсняты заранее. Так что некоторые видео могут оказаться баянами, хотя мне как-то похуй. Ладно, погнали! Если бы в Таиланде была масленица, то это выглядело бы вот так. Согласитесь, смотрится это как минимум необычно. А если говорить открыто, я довольно-таки охуел от увиденного. Она так четко справляется со своей работой. Вы посмотрите на эти отточенные движения. Ей с такими способностями надо на почте сортировщицей работать. Может быть, тогда посылки вовремя приходить начнут и теряться не будут. Я вот удивляюсь этому видео, а для тайцев оно абсолютно обыденно. Вот они, наверное, охуевают, когда в Москве шаурму заказывают. Тоже видео снимают и друзьям показывают. Заходишь на тайский сегмент YouTube, а там видео с обычным шаурмистом 1,5 миллиона просмотров собрало. Ну, потому что до того, как ее сделать, он ножами жонглировал и в воздухе ими овощи нарезал. Вы, конечно, можете выебываться на меня за то, что я показал вам это видео, и оно вам не понравилось. Зато теперь вы знаете, что бы делал со своей паутиной Спайдермен, если бы он был женщиной и жил в Таиланде. Если вам не исполнилось 18, то следующее видео лучше не смотреть. Забавно, что Господь наделил даром речи только человека. А вот видео с трахающимися черепахами этого дара лишают. Вы обратили внимание на то, как он ее шлепнул? Вот это я понимаю, веселуха. Ну, сейчас, сучка. На, получай. Вообще не знаю, как там это у черепах происходит, но в какой-то момент я подумал, что это изнасилование. А если верить маленькой девочке за кадром, то изнасилование групповое. Пункт 1 статьи 131 Уголовного кодекса Российской Федерации. Там еще две лежат. Интересно, те две, которые лежат, они как бы ждут или уже откинулись? Обратите внимание на звук, с которым все это протекает. Как вам? Никогда бы не подумал, что черепаший трах может так стрёмно звучать. В любом случае, зная, как долго живут черепахи, и мне бы в старости хотелось также задавать жару. Чего и вам желаю. Вы когда-нибудь видели, как чихает курица? Я думаю, сейчас самое время это сделать. Я даже и представить не мог, что это так мило. Правда, она так взвизгнула, как будто не чихнула, а очередное яйцо отложила. Да не простое, а золотое! А еще этот звук похож на предупреждение о вирусе. Блин, я только сейчас до конца осознал нестандартность ситуации. Курица чихнула! Это типа как фраза, когда рак на горе свистнет. Ну, так же нереально звучит. Слушай, а ты не можешь мне 20 тысяч на полгода одолжить? Ага, конечно, когда курица в квартире чихнет. Блять. А вообще, если вы почувствуете, что заболеваете, можете сделать вот так. Простуда, перейди к Артуру, от Артура к Юрочке, от Юрочки на курочку. Будь здоровы! И вы тоже. Знаете, что такое везение? Вот вам наглядный пример. Я думаю, после такого ему надо как можно быстрее в Лас-Вегас ехать. Ну или как минимум лотерейный билет купить. Потому что такая удача долго не улыбается. Вы представляете, как бы жестко его укатало, если бы он прям перед входом стоял? А еще я понял, если человек слишком вежливый, он мог бы пострадать в этом видео. Блин, ну давай заходи уже. Да подожди ты, дай ноги об коврик. А вообще круто в этом офисе работать, если у них такое регулярно происходит. И по-любому на катушке все не закончилось. Вслед за ней Терминатор на мотоцикле проехал. Ну вы сами, наверное, заметили, вся эта сцена прям как из кино. Меня радует, что сам чел почти никак не отреагировал на произошедшее. Все потому, что ему в этот момент жена по телефону мозги ебала. Да, дорогая, я все понимаю. Не надо мне одно и то же по 100 раз повторять. Блять, ну почему я не перед дверьми стоял? Но все же в этом видео что-то не так. Прям чувствуется, что нас наебывают. В общем, я покопался и нашел это видео с другой камеры. Зацените. Excuse me.
That's a whole lot of stuff. Hey guys, what's all this for? Are we getting phones? I wanted to ask. Wait. В общем, это фейк, народ, расходимся. Ну, в смысле, ситуация фейковая. Так что я думаю, можно сильно не расстраиваться, ведь разрушение реально. Вот меня одна вещь очень сильно интересует. Для чего снимают такие видео? К чему они здесь пытались внимание привлечь? Это реклама вот этой кучи коробок на полу? В общем, я ни хрена не понял, зачем это сняли, но вышло заебись. Ребят, не забывайте, что каждый четверг на сайте Карамбо выходят эксклюзивные эпизоды плюс 100-500. Заходим, чекаем, смотрим, лайкаем. Делимся с друзьями, как говорится. Ну уж понимаете, о чем я. Ставьте палец вверх и подписывайтесь на новые видео, и тогда деньги будут сыпаться с неба! Я сказал, деньги будут сыпаться с неба! Ну почему они не сыпятся, сука? Это был плюс 100-500, меня зовут Максим. Пока! От режиссера, который никак не поймет, когда остановиться. А меня ты не обыщешь? Мало ли что я в штанах спрятал. Моя прелесть. Прелесть? Хоббит. Пустошь смога. Вас ждет еще одно братство Средиземья, уцененная мини-версия. Нам никогда не добраться до горы, да? Заблудились? Что ж мы наделали? Здорово, народ! Да, блядь. Слушай, а почему у тебя кровь? Хуй знает, может быть, это стрела в голове, знаешь? Сперма. Спайдермен, если бы он был женщиной и жил в Таиланде. Это типа как фраза, когда рак на горе свистнет. Ну, типа... Ага, блядь. Простуда, блядь, сука, сложная хуйня. Придумал. Сам написал, блядь. Ну ебать, теперь ебись сам нахуй конем. И кучка такая... Бля, уебал по камере. I got money. I'm a hustler. Да ладно, это не настоящий, чё, блядь.